Высокотемпературный тепловой насос MyConT серия Magma очень удобно использовать при подключении к уже существующей системе отопления, предполагающей температуру теплоносителя 60-80 градусов Цельсия. Стандартный же тепловой насос нагревает воду до температуры плюс 60 градусов и работает до наружной температуры минус 5 градусов Цельсия. Следовательно, среднетемпературный тепловой насос не может полностью покрыть нагрузку на систему отопления но магма нагревает воду до 75-80 градусов Цельсия благодаря использованию двухконтурной системы нагрева воды. Контур наружного блока, работающий на фреоне R410, забирает тепло с улицы и передает через теплообменник фреон-фреон контуру R134. За счет того, что температура конденсации R134A выше, на выходе мы получаем температуру воды 75-80 градусов Цельсия, которая полностью покрывает режим эксплуатации отопления дома. Мощность представленной модели 27 кВт. ТН состоит из внутреннего и наружного блока. Наружный блок с вентиляторами и испарителем из медных труб. Уровень шума минимален. Блок установлен на виброгасящих пластинах, которые препятствуют распространению вибраций на стену дома. Такой монтаж не создает дискомфорта ни для хозяев, ни для соседей. Внутренний блок имеет теплообменник и компрессор. Использование теплообменника внутри позволяет уйти от использования антифриза. Компрессор находится в шумоизолированной чаше, установлен на виброгосящих резиновых основаниях. Такое расположение компрессора позволяет все выделяемое тепло передать на нагрев воды.